У кого аллергия на шерсть, на пыль, на животных, на пыльцу, этот продукт просто должен быть у вас. Этот продукт быстро снимает аллергическую реакцию. Борага и амарант – это источник незаменимых омега-6 гамма. Липолевая кислота из масла борага и амарант. Витамин Е усиливает антиоксидантную защиту. Витамин D способствует стабилизации работы иммунной системы, а также липолевая кислота. Рекомендуется принимать по 2 капсулки в день и в первой половине дня, так как это масла, жирные кислоты. Если у вас такие симптомы, как чешутся глаза, слезятся глаза, текет из носа, зуд, жжение, аллергические реакции, пропейте борага амарант.